Так. Привет, поломыш. Вот так вот, короче. Ты на базу, а ты на работу. Так. В общем, там все вроде чисто. Так, берем и на свое место. Все, засунули на место. И собираем. Так. Вот так. Тут только не перетяните вот эти вот болты на бугелях. Они алюминиевая основа же, там алюминиевая. Их нельзя перетягивать там.